رادیوی مهاجر خبرهای آخرین از حیات مهاجران. رادیوی مهاجر پخش مستقیم برنامه‌های فراغتی. رادیوی مهاجر اطلاعات دقیق، مصاحبه و تحلیل. رادیوی مهاجر تلفن برای تماس 8965 151 0410. رادیوی مهاجر بگذار تا بگویم. رادیوی مهاجر ما را میشنوند. салом алейкум шунавандагони азизи радиои муҳоҷир, шумо мустақиман садои моро аз радиои муҳоҷир шунида истодед ва акнун фурсат фаро расид ба он роҷеъ ба он барномае ки шумо интизораш будед. ин лаҳза дӯстони азиз дар пахши мустақими мо дар меҳмонии радиои муҳоҷир ҳуқуқшиноси варзидаи соҳаи муҳоҷират Валентина Чупик дар суҳбат бо мо ҳаст ва шумо метавонед акнун шунавандагони азизи мо ба мо занг бизанед ба рақамҳои 8965 151 0410. боз такрор мекунем 8 965 151 0410 занг занед. инчунин маълумоти комил дар бораи мактаби муҳоҷир баррасӣ хоҳад шуд. дар ин дарсҳо муҳоҷирон ин амалҳоро меомӯзанд: музокира бо пулис, иҷораи манзил, ҳуҷҷатнигорӣ, роҳҳои қонуни фаъолияти меҳнатӣ, баргардонидани музди меҳнат, муколама ҳангоми тафтишот, дифои худ дар додгоҳ, убури сарҳад. суолҳои худро пешакӣ метавонед ба рақамҳои телефони мо 8 965 151 0410 занг занед ё ин ки бо воситаи WhatsApp имо равон намоед. бале дӯстони азиз, ман ин лаҳза бо ҳамкасбон ҳамсӯҳбат ҳастем бо ҳуқуқшиноси варзида ва шинохта Валентина Чупик. марҳамат. Ғуфрон Ваҳобов низ ҳамкасби азизи мо инҷо ҳаст. суханро аз шумо оғоз мекунем. Салам, Дустон и Азиз. Добро пожаловать к нам в студию, Валентина. Спасибо. Извините, пожалуйста, приемлем, если мы будем обращаться к вам, как обращаются все мигранты. Просто Валентина. Они ко мне вообще Валя-па обращаются. Так что, пожалуйста. Ну, тогда, наверное, удобнее будет Валентина. Хорошо. Так, расскажите нам сперва про вашу школу мигрантов. Какова продолжительность? И зачем это нужно мигранту? И сколько это будет стоить? Стоить это не будет нисколько, как все у нас. Наоборот, мы еще вас бесплатно накормим вкусными пирожками. Пирожки, правда, вкусные, спросите у тех, кто регулярно к нам ходит. Зачем это нужно мигранту? В первую очередь, наверное, это нужно мне. Потому что вчера у меня было 209 звонков, не сошла с ума. А если вы, мигранты, которые вчера звонили мне, прошли эту школу мигранта, то они бы не задали мне, наверное, 3/4 вопросов, потому что они умели бы сами освободиться от полиции при незаконном задержании. Они умели бы сами написать заявление, если их права нарушают. Они умели бы сами снять квартиру и не попасться мошенникам. Они умели бы сами устроиться на работу так, чтобы их заведомо не кинули. Они умели бы сами напугать работодателя, что отобьют у него зарплату, несмотря ни на что. Они умели бы сами вести себя в суде так, чтобы их не посмели депортировать. Вот всему этому мы учим на школе мигранта. Не рассчитывайте, что будут какие-то лекции, и вы будете сидеть и записывать все в тетрадочке. Ничего похожего не будет. Это все происходит в форме игры. Один мигрант, полицейский, другой мигрант, мигрант. Мечта мигранта. Еще один мигрант, судья, еще мигрант, работодатель, еще мигрант, хозяин квартиры. И мы вместе с вами ищем правильные, законные, безопасные выходы из каждой типовой ситуации. Уверяю, вы научитесь. А какова продолжительность? Сколько 6 дней? часов, 1 день. А вы думаете, за 6 дня... часов можно, да, базовые какие-то навыки или знания? У нас знания? успешность выпуска 30,5% – это те, кто уже начинают активно применять полученные знания на практике и больше не попадают в нехорошие ситуации. А успешность усвоения материала в среднем 72%.
Каков должен быть уровень образования? Никаков. Если вы умеете читать, вам хватит. Читать по-русски. И писать? Не обязательно. Научите, да. Спасибо большое. Как нам известно, помимо этой школы иммигрантов, вы проводите семинар, или не знаю, как это называется правильно, курсы подготовки юристов, да, это для правда. защиты прав мигрантов. Да, это правда. Вот там меня волнует не диплом юридический, а элементарные юридические знания. К сожалению, из тех, кто хочет записаться на эту школу, довольно много думают, что территориальная юрисдикция – это ораторское искусство юриста. Вот таких я абсолютно точно не возьму, потому что этому человеку будет совершенно непонятно, о чем мы там будем говорить. Эти занятия проходят тоже в игровой форме, но там уже вы не изображаете мигранта, там уже вы изображаете правозащитника, и вам нужно уметь его защитить. И если вы не понимаете, что такое доверенность по статье 184-185 ГК РФ, делать там нечего. Поэтому нужно уровень знаний хотя бы 3 курса. Человек должен твердо знать трудовое право, иметь хорошее понимание уголовного и гражданского процесса и элементарные знания по миграционному праву, по гражданскому праву, по уголовному праву. То есть это 3,5 курса достаточно. Но все равно же в данном случае элементарные понятия, это понятие очень растяжимое. Элементарные знания – это знания на уровне 3, которые позволили вам закончить 3-3,5 курса юридического факультета. То есть все-таки необходимо какое-то базовое юридическое образование? Для школы юристов, конечно. А вот для школы мигрантов никакого образования не требуется вообще. Это совершенно разные тренинги. Школа мигранта идет всего 6 часов за один день. Школа мигранта идет 8 занятий по 4 часа. Потом еще... Школа для юристов. Для юристов. И потом еще юристы берут на себя дипломный проект, защиту конкретного мигранта. И приходят, когда они успешно помогут этому мигранту, приходят и рассказывают о том, как они помогали. Вот только после этого они получают свой сертификат. Спасибо, великолепно. Узри бисёр як савол омадааст ба мо аз шунавандаамон. Ҳоло мехонам. Салом. савол дорам. Ман дар Русия бо оила ва фарзандонам аз сабаби кам будани моҳонаи ман натавонистам патент дошта бошам, чунки фақат ба оилаам мерасид. Баъд дертар тез маро пулис дастгир мекард. пул медодам, раҳо мешудам ва билохира маро вурудамро маҳкам карданд. Лекин ман нарафтам хориҷ аз Русия. Оилаамро партофта рафта намешавад. Дар Тоҷикистон хона надорам, на дастгире ҳам. баъд аз маҳкам кардани вуруд 3 сол зиёд гузаштааст. Ман ҳоло ҳам ҳамин ҷо. Оилам кор мекунад, худам не, 1 моҳ мешавад. оё ягон илоҷаш ҳаст ки вуруди маро кушода шавад? Хоҳиш мекардам ному насабамро нагӯед. Дар эфир ташаккур аз шумо. Коротко. Человек живет с семьей, из-за нехватки финансовых средств оформил патент только на свою супругу. На себя нет, гулял, работал так. И вот тут ситуация непонятная. Он пишет, что он находится здесь, то на него уже поставили запрет на въезд. Есть ли какой-нибудь способ аннулировать этот запрет? Если у него есть и на момент постановки запрета были родители россияне, или дети россияне, или законный брак с россиянкой, то да. Но, как я поняла из его слов, нет. В таком случае аннулировать запрет невозможно. Говорится, что 3 года прошло, как делали ему запрет. Да. Амнистия есть по этому делу или срок давности? К сожалению, амнистии не было принято в отношении таджикских мигрантов. Я не знаю, с чем это было связано, но амнистию не произвели. А срок давности зависит от того, какой запрет ему поставили. Если он превысил срок пребывания на 30 и более дней или совершил 2 административных правонарушения, то у него срок 3 года уже фактически истекает, но это не значит, что все хорошо. Это означает, что если он до окончания этого 3-летнего срока не выедет, то ему, как только закончится тот срок, поставят поверх еще один запрет.
который уже будет на 10 лет, потому что он непрерывно 270 и более дней находился в России. Если его поймали работающим без патента и его выдворили из России, но он просто не уехал, значит, у него выдворение на 5 лет. Значит, ему нужно успеть за эти 5 лет обязательно выехать. И при этом не попасться полиции. Если он попадется полиции, то он уедет уже через спецприемник и на 10 лет, а не на 5. спасибо. Да, поэтому... шунавандагони азиз, як чизро хотиррасон мекунам ки шумо мустақиман лаза радиои муҳоҷирро шунидае истодед ва меҳмони барномаи радиои муҳоҷир ҳуқуқшиноси варзидаи соҳаи муҳоҷират Валентина Чупик аст ва шумо метавонед мустақиман бо забони тоҷикӣ ҳатто ин лаза бар тамос бароед бо мо ҳамсуҳбат шавед ва аз мушкилоти худ, яъне ки аз мушкилоти ҳуҷҷатҳои худ бо ин шахсият ҳамсуҳбат шавед. Рақамҳо 8965 151 014 радиои муҳоҷир дар меҳмониаш ҳуқуқшиноси варзидаи соҳаи муҳоҷират Валентина Чупик. Мархамат. Валентина, вот тут ситуация непонятная. Как человек здесь мог узнать, что поставили ему запрет? Достаточно легко. Если его задержал полицейский и вручил ему под роспись уведомление о запрете, он в течение 3 дней обязан покинуть Россию, либо обжаловать этот запрет. Как я понимаю, у него нет никаких причин обжаловать. Или, если это не запрет, а административное выдворение судом за работу без патента, то он точно знает о том, что у него запрет на въезд, потому что ему суд поставил этот запрет на въезд, где он был. Но это с выдворением. Это с выдворением. Вообще-то говорили, что есть такая замечательная система здесь, в России. И если которая ставит в Центральном банке данных учета иностранных граждан. И это тоже, и это только после пересечения границы. Это вы можете узнать до пересечения границы. У меня вот подряд шло несколько случаев, когда граждане Узбекистана и Таджикистана ехали оформлять патент. У них с их точки зрения все было хорошо, а их хорошо заключалось в том, что они находились здесь 90 дней, зарабатывали денег на патент. Потом выезжали, въезжали обратно, шли в Сахарово, и обнаруживалось, что у них 90 плюс 30 дней, которые они пробыли после повторного въезда, образуют запрет на въезд на 3 года. Их уведомляли о том, что у них запрет на въезд, вместо того, чтобы выдать патент. Так что получишь уведомление, очень даже узнаешь. Хорошо, смотрите, Валентина, вы постоянно призываете мигрантов оформлять документы, быть легальными и соблюдать четко все законодательства. Да. Ну, смотрите, такая ситуация. Законодательство гласит, что за 2 административных правонарушения ставится запрет на въезд. Но иногда у людей по 10, 12, 20 им не ставят запрет. Видите ли, это не подстрекает других? Эти претензии нужно предъявлять к программному модулю, который ползает там в ЦБДУИК и расставляет. Но важно ваше мнение узнать, почему происходит так. Потому что я вам объясню, как это работает. Это программа, которая непрерывно просматривает все фамилии, находящиеся в списке. Этих фамилий за 3 года, представляете, в год по 17 миллионов. Это 51 миллион фамилий просматривает эта программа. Когда до вас дойдет срок, неизвестно, но это только дело техники. Срок дойдет обязательно. Запрет поставят абсолютно точно. Вопрос в том, только когда. А где же хваленные там электронные мозги, что они могут переварить 1000 гигабайтов информации за доли секунд? Не думаю, что 17 миллионов при современной технологии. Нет, это действительно серьезная задача. 17 миллионов он проходит за несколько месяцев. Потому что это большой объем информации. Там просматривается же не одна фамилия, каждая буква это 8 байт. Там просматривается не только фамилия, на каждого человека примерно 600 ячеек заполняется. В каждой ячейке там 8-10 символов. Вот представьте. То есть можно констатировать тот факт, что наказание неизбежно. Наказание неизбежно, вопрос в том только, когда оно наступит. Хорошо. Скажите, пожалуйста, вот ежедневно к вам обращаются многие мигранты.
По статистике, вот на первом месте какие обращения? И на втором, на третьем? Первое место – это незаконное задержание полиции. Это происходит каждый день 30-35 раз. Вчера это произошло 61 раз. Это только люди, которые знают мой телефон, удосужились мне позвонить, у которых телефон в эту секунду не отобрали. По нашим подсчетам мы обслуживаем примерно 2% от мигрантов. Находящихся в Москве? Находящихся в Москве, Московской области. Это внушительная цифра. Да, у нас за прошлый год 29 241 человек обращался. Но это все-таки, смотрите, это практика, это частность. А как в общем решить этот вопрос? Есть выход из положения? Ой, выходов на самом деле много, только не все они под нашим контролем. Выход номер один самый правильный – отменить миграционный учет, который на самом деле ничего не учитывает и является всего лишь источником коррупции при его оформлении и при его так называемых проверках. Закон суров, но закон. Нужно соблюдать. Нужно соблюдать, этот закон нужно менять. Этот закон суров не для того, чтобы что-то контролировать. Этот закон суров для того, чтобы взятки брать. Это закон высокой взяткоемкости. Второй выход – перестать ездить в Россию. На свете еще 206 стран, и почти везде к мигрантам относятся лучше, чем в России. Конечно, не надо ехать в Ливию, где мигрантов пытают и насилуют. Но можно поехать, я не знаю, в Турцию. Можно поехать в какую-то другую страну. Там законы более предсказуемы, чем в России. А в России... там определенные требования. Да, естественно. А в России требования неопределенные, и это хуже. Россия тут, во-первых, ближе. И вот, допустим, я не знаю про других, но таджикистанцы считают что-то это свое, родное. Это постколониальный синдром. Пройдет лет через 40. Когда научат языки другие, и мир откроется. Это не только изучение языков. Вот смотрите, где-то в Фейсбуке я читал, что про Катар было написано, и там у вас ваш комментарий, что там еще хуже. И в Саудовской Аравии тоже. В арабских странах намного хуже относятся к мигрантам, потому что там традиционным является рабство. Они еще из этого состояния, где рабство является традицией, культурно не вышли. Поэтому им не кажется ничем ужасным рабская эксплуатация людей. Нужно ехать в страны, где либо рабство давно исчезло, либо рабство как таковое не существовало. А другое? Об этом, по-моему, если это будет организованный набор со стороны при содействии миграционной службы Таджикистана. Оргнабор – это рабство. Не бывает оргнабора без рабства. Ни одна страна, занимавшаяся оргнабором, не отправила своих людей никуда, кроме рабства. Я сильно против оргнабора. Оргнабор не защищает людей. Оргнабор порождает колоссальную коррупцию. Оргнабор порождает зависимость мигранта от того работодателя, к которому его целевым образом направили. Это позволяет работодателю манипулировать мигрантом. Это почти всегда заканчивается отъемом документов у мигранта. Оргнабор – это плохо. Не надо стремиться к тому, чтобы был... Это минус, это негативная сторона. А с другой стороны, если взять, какая-либо организация может заняться подготовкой еще на родине этих мигрантов. Вы мне приведите хороший пример. Я вам поверю. Я не знаю ни одного хорошего примера. Я в общем говорю. Я говорю в теории, да. А если жить в реальности? Хорошо. А если у мигранта будет договор в руках, который должен будет это соблюдать? Если в договоре написано, что мигрант должен работать по 15 часов в сутки, причем это написано в договоре, который заключило Агентство по внешней трудовой миграции Узбекистана старой формации. Там прям так и написано. 15 часов. 15 часов в сутки. И у этих людей отнимали документы, чтобы наверное, 8 часов по одному тарифу, а сверх этого по законодательству в двойном, в тройном. Да, а вы знаете, какой там тариф? Вы знаете, что этим людям обещали зарплату аж целых 36 тысяч рублей за 15 часов работы в сутки? Колоссально, правда? Это ничего, кроме рабства. Мало того, вы знаете, как мы узнали об этой ситуации? Люди оттуда убежали, потому что им не платили. Они убежали оттуда без паспортов. Вот сейчас у меня в руках история. Во Владимире оргнабор. Последний оргнабор старой формации ВТМ. Люди на швейной фабрике приехали туда, им работодатель оформил патенты по договору с АВТМ.
И за каждый из этих патентов он берет 30,5 тысяч рублей из зарплаты работников. Они работают уже 2,5 месяца, и они все время должны. То есть в таких случаях что важнее всего? Важнее всего смелость, юридическая грамотность, готовность защищать свои права и общие представления о том, как устроена правовая система. Не о том, что такое справедливость, а о том, как в принципе работает система. Естественно, мигрант не обязан знать никаких номеров статей. Но он должен понимать, что если на договоре не написано трудовой договор, а написано агентский договор, то он вообще-то агентом не нанимался. И понимать, что лучше никакого договора, чем такой. Он должен понимать, что единственным доказательством его правоотношений с работодателем являются какие-то бумажки с печатью. Он может, если ему не дают договор, забрать пропуск, в котором его фамилия и печать работодателя. Он может утащить журнал техники безопасности. У меня много людей приносят журналы. А это не противозаконно? Это Нет. не карается законом, если человек украл, стащил, стырил Документ нет. собственность? Это не собственность, это документ. Это не карается законом. Карается законом должностная халатность того, у кого этот документ хранится и кто его утратил. Вот его карают. А мигранта, поскольку он не использовал этот документ в корыстных целях, никаким образом не карают. То есть любой подтверждающий документ или, скажем так, другой нормативный акт или что-нибудь... Нормативный акт не годится. Приказ о лишении премии тащите, очень пригодится. Тащите справку НДФЛ-2, скажите, вот мне не платите зарплату, так хотя бы дайте мне справку о доходах, чтобы я кредит получил. На основе такой справки мы много раз выбивали деньги. Тащите пропуска. Это смекалка и хитрость. Тащите пропуска. У меня были замечательные ребята, таджики, которые ремонтировали школу. И они мне звонят и говорят: Апай Валентина, 100% нам не заплатят. Что я говорю? 300% нам за последний этап не заплатят. Никаких пропусков нет, технику безопасности не подписывали, директора не знаем, ничего у нас нет, не знаем, что делать. Я говорю: ребята, сделайте кривые стенки. Потом, говорю, требуйте акт дефектовки. Они говорят: мы сделали все стенки, остались только окна. Я говорю: не знаю, закрасьте окна краской. Они взяли, сделали на окнах кривые откосы, 2 кривых откоса на окнах. Кричали и топали ногами, что это самые прямые откосы в истории человечества. Пришла госприемка и написали в их фамилии, имена, что да, они виновны в этом, да. И они нанесли вред работодателю 1350 рублей. Так. Благодаря этому мы каждому взыскали по 125 тысяч рублей. Через суд? Нет. Просто шантажом работодателя, потому что работодатель в Москве и в Московской области, нелегально нанявший мигранту, должен за это государству штраф 1 миллион рублей. И мы поставили работодателя перед выбором: дорогой, либо платишь зарплату, да, либо миллион государству. Выбирай. И работодатель, как правило, выбирает маленькую зарплату мигранта, а не большой штраф государства. А чтобы этот штраф выбить с этого работодателя, нужно будет писать заявление? Естественно. От именно вот этих работников? От имени этих работников, да. А можно будет в таком случае, когда правопорядочный гражданин узнает о правонарушении, написать заявление? Свидетельское заявление. Только да. Свидетельское. Если вы были свидетелем этого нарушения, то да, можно. Но это неразумно, потому что если вы думаете, что поэтому мигранту не придется писать, ему придется писать объяснение. То есть все-таки нужна смелость. Все-таки нужна смелость. Смелость на то, чтобы хотя бы прийти. Вот вчера к нам пришел прекрасный кыргызский юноша, которому не платили зарплату за 1 месяц и 18 дней всего. Он там работал по 14 часов. 125 рублей в час у него в договоре написано, обещали-то ему по 330 рублей в час. Его договор назывался договором подряда, но прямо по договору было видно, что это договор трудовой, потому что там был непосредственный начальник,
там был режим работы, там было указано рабочее место, там было указано, что он обязан соблюдать трудовую дисциплину, и там было прекрасное приложение про штрафы за то, что если он заговорит не на русском языке, 3000 рублей штраф. Вот спасибо этому неумному работодателю, который произвел такой документ. Позвонила я ему, и через 40 минут парень получил свои долги по зарплате. А вот скажите, пожалуйста, как там в Бишкеке членство в Евразес что-то там? Да, испортило жизнь кыргызам серьезно. Да, не наоборот. Многие наши соотечественники абсолютно убеждены, что если и Таджикистан вступит в Евразес, мигрантам станет очень проще жить, работать в Москве, то есть в России. Давайте расскажу. Значит, во-первых, кыргызских мигрантов депортируют с первого взгляда, что называется, наших со второго. Есть такое распоряжение Сергеенко Дмитрия Владимировича еще 2015 года, согласно которому мигрант, который оплачивает вовремя патент, в первый раз не должен привлекаться к административной ответственности в виде выдворения. Как вы догадываетесь, поскольку кыргызские мигранты не оплачивают вовремя патент, у них просто нет патента, да. Их выдворяют прям, вот увидели и выдворили, да? Вот не дал он взятку и выдворили. Мало того, у меня кыргызских мигрантов чуть не пару раз в месяц выдворяют за работу без патента. Просто, вот такие гениальные судьи в России. Они такие, понимаете? Вот они такие. Мало того, у меня... Ну, извините меня, Валентина, перебью. В решении суда что-то должно... Написано, что осуществлял трудовую деятельность в Российской Федерации без разрешения на работу или патента, когда такой патент или разрешение на работу требуются по закону. Да, судья не читал закон, да, судья не читал договор ЕАЭС. Это может, просто она болванку заподняла и отправляла? Да. А что вы думаете? Если выдворяют граждан России из России, о чем говорить вообще? И такое бывает. У меня 11 кейсов таких. А может, у них двойное гражданство? Нет у них двойного гражданства. У меня был... И куда их выдворяют? Я чуть не понял. Давайте расскажу прекрасную одну из очень моих любимых историй прошлого года, сентября месяца. Значит, звонит мне женщина и говорит: вы там в Москве все с соответствующим продолжением. Я говорю: что случилось? Она говорит: вы почему выдворили моего мужа, он гражданин России? Я говорю: девушка миленькая, я не могу выдворить вашего мужа, я гражданка Узбекистана, понимаете, я не работаю ни в каких госорганах. Она говорит: да, это вас тогда надо депортировать. Я говорю: за что? За то, что выдворили моего мужа. И дальше она, наконец, рассказывает великолепную историю. Жил да был Джураев Тимур, у которого мама русская, а папа таджик. Но папа тоже никогда не был гражданином Таджикистана. Папа служил в 201-й дивизии. И мама служила в 201-й дивизии. И так случилось, что Джураев Тимур родился в Таджикистане, на территории этой 201-й дивизии. Но своего ЗАГСа же там нету. И ему выдали свидетельство о рождении в соответствии с таджикской орфографией на Чураева Тимура. 8 лет, да, парень, в тот момент ребенок, поехал с родителями в Россию, папу перевели в Волгоград. И он благополучно прожил следующие 16 лет в России. Никаких проблем у него не было, пока его сожительница не сказала: давай-ка, Тимурчик, езжай-ка ты в Москву, а то здесь такая болото, ты ничего не зарабатываешь. Тимурчик поехал в Москву, прошел собеседование в дочку «Газпрома», был очень счастлив. Ему сказали, что для абсолютного счастья ему не хватает московской прописки. Что сделал Тимурчик? Он нашел в интернете московскую прописку за 45 тысяч рублей, встретился с этим человеком, отдал ему паспорт свой 45 тысяч рублей, но лицо-то он свое не отдал никуда. Так. Лицо-то осталось таджикское на нем, и его встретили менты в тот же день. И они сказали: ну-ка, давай документы. Он говорит: да вы что, я гражданин России. Они его завели в отдел, пробили. Действительно, существует такой гражданин Джураев Тимур. Но, извините, закон же не обязывает гражданам России таскать с собой паспорт. И иностранцев не обязывает. И иностранцев? Никого не обязывает.
Нету такого закона. Нет чрезвычайного положения, нет комендантского часа. Вот именно. Но что, вы не встречаетесь с тем, что ежедневно задерживают десятки мигрантов по лицу, и не только мигрантов? Да, я встречаюсь, но в данном случае проще мигрантам при себе иметь документы. Нет, не проще. Проще мигрантам при себе иметь хорошие юридические знания. Давайте расскажите историю про этого Джури. Да, давайте, Тимура. Да, Я прошу прощения, можно один вопрос? Наш слушатель... Сейчас, подожди, мы дослушаем вот эту очень интересную историю. Так, как гражданина России выдворили из территории Российской Федерации. Да, и... Он сказал, что это вот он, они нашли в базе, действительно есть такой гражданин России, они говорят, ну хоть что-нибудь у тебя хоть что-нибудь есть? Он говорит, ой, у меня же в сумке на съемной квартире свидетельство о рождении лежит, пойдет? Пойдет. Они вместе с ним, с машиной поехали туда, он им показал свидетельство о рождении на Чураева Тимура, они его тут же в суд. В суде его никто ни о чем не спрашивал, его оттуда просто в Сахарова, как без паспорта. Спецприемник, да. Спецприемник. Там ему сказали, знаешь, дорогой, ты ни черта здесь не докажешь, это Россия. Ты давай-ка лучше езжай в Таджикистан, там ты докажешь. Самое очаровательное, что посольство Таджикистана в честь призывной кампании выдало ему свидетельство на возвращение на родину, хотя не было такого гражданина. Да. И его отправили. Вы представляете, человек, приехавший в Москву, через 4 дня попавший в спецприемник Сахарова, через 2 недели прилетевший в Душанбе, его встречает военком и говорит, пойдешь служить, дорогой? Естественно, парень в ужасе. Его привозят на территорию какой-то военной части. Он там 4 дня уже в абсолютном отчаянии, ни связи, ничего. Приходит военком и говорит, слушай, дорогой, да ты ж гражданин России. Он говорит, да я это каждый день говорю вам. Они говорят, ну мы посмотрели, у тебя нету ни в каких реестрах граждан, ты гражданин России. Давай мы тебе поможем. Они его отвезли к посольству России в Душанбе. Там его сердобольные люди пожалели, дали мой телефон. Оформили еще свидетельство о возвращении, и он вернулся. Да. Вспомнили эту замечательную историю. Да, вот у нас уже несколько вопросов. Давайте сейчас, такие. Здравствуйте. Имеющий ВНЖ, получивший в один регион, если поедет в другой регион России, что надо делать? Так. Зависит от того, насколько он едет в другой регион России. Если он едет на срок менее 90 дней, не надо делать ничего. Если он едет на срок 90 и более дней, то в течение 7 дней с момента приезда в этот регион он должен встать на миграционный учет временный. Если он едет в другом регионе работать и жить свыше года, то он должен зарегистрироваться постоянно в этом месте. Вид на жительство дает человеку практически все те же права, что есть у россиянина. Единственное, что он не может служить в госорганах, на муниципальной службе, избирать, быть избранным и служить в армии. Хорошо, это же касается и РВП? Нет, РВП совершенно не похоже по статусу на вид на жительство. РВП – это крепостное право, которое закрепляет человека за регионом, в котором он получил РВП, и за адресом, по которому он зарегистрирован. Он не имеет права находиться по другому адресу свыше 7 дней, он не имеет права работать за пределами своего региона, он не имеет права уезжать свыше, чем на 90 дней подряд и свыше, чем 180 дней суммарно за весь период РВП. В общем, это человек в крепостном праве. Это ваше личное мнение, Валентина. хуб дӯстони азиз, шумо мустақиман садои моро аз радиои муҳоҷир шунда истодаед ва нагуфтанам монад ки меҳмони барномаи радиои муҳоҷир ҳуқуқшиноси варзидаи соҳаи муҳоҷират Валентина Чупик мебошад. шумо метавонед саволҳои худро мустақиман айни замон занг бизанед ва ба мо бидиҳед. рақамҳо 8965 151 014 ва ин аз як саволи дигар ба мо ҳаст Зарина Бону мехонад. марҳамат. хуб, салом. муддати 1.5 сол мешавад ки ман берегистратсия дар Русия қарор дорам. ба дасти полис боре нафтодаам. Агар возвращение гирифта равам, маро депорт намекунанд? Обязательно.
То есть вы уже поняли. Да. Много слов схожих с узбекскими. Я приношу извинения перед таджикскими радиослушателями, но я все-таки по гражданству узбекистанка. Вот те слова, которые вы произносили, они очень... Но они имеют те же... Это уже международные, без регистрации, видворения, справка, возвращения. Да. Это уже международные. Это совершенно не поможет. Без толку делать сертификат возвращения. Более того, это повредит. Потому что если у человека нет паспорта, то его должны будут депортировать через Сахарова. А вот если паспорт есть, то можно обойтись самоконтролируемым выездом вашему этому человеку. Идти своими ножками, покупать билетик, потом своими ножками идти в полицию, не бояться, потому что если побоишься пойти в полицию, то придется идти в спецприемник. Поэтому идти своими ножками в полицию и говорить: ой, извините, я виноват, я нарушил закон, но я больше ничего нарушать не хочу, поэтому, пожалуйста, выдворите меня, но без спецприемника. И тогда его отведут на следующий день или в тот же день в суд, ему выпишут штраф 5000 рублей и самоконтролируемый выезд из России. И он может спокойно уехать и 5 лет не вспоминать про эту Россию. То есть сертификат о возвращении на родину... Ничем не защищает от выдворения. Наоборот, осложняет это выдворение, делает его обязательным через спецприемник. Это, наверное, прошло из тех времен, когда не было единого системы, и можно было сказать, у меня все было, я потерял, все потерял, и верили на слово и отпускали. А сейчас такого нет. Абсолютно нет. Сейчас все видно в базе данных. خب تشکر زیاد میگویم با والنتینا چوپک. یک سوال دیگر. 5 روز میشود مهلت رجیستراسیای من تمام شده است. چیکار کنم؟ Просрочили 5 дней после регистрации. Есть? Регистрация. Патент есть? Не писали об этом. Если патент есть, то штраф 5000 рублей, и все хорошо. Можно делать новую регистрацию и жить дальше счастливо. Если патента нет, все плохо, депортация на 5 лет. А если там патент, это основание для продления регистрации, правильно? Да. А если другое основание, допустим, или как-то, есть или студент, он учится. Здесь дело не в основании для продления регистрации. Здесь дело в том самом распоряжении Сергеенко, о котором я говорила, когда мы обсуждали кыргызских мигрантов. Если у человека нету патента, то его прямо с первого раза привлекают к ответственности в виде выдворения. Если у него патент есть, то первый раз ему прощают. Ну как прощают? Просто штраф 5000 рублей. Механизм осуществления. Куда идти человеку? Если у него есть патент, то ему просто идти в управление по вопросам миграции по тому адресу, где он будет зарегистрирован впоследствии, с хозяином квартиры и говорить: ну вот так получилось в моей жизни, пожалуйста, строго не наказывайте. Ему выпишут штраф 5000 рублей и зарегистрируют по новому адресу. А вот вопрос такой возник про указ Сергеенко. Да. Я помню, был такой случай, когда раньше приказом, по-моему, Рамадановского самого, что говорили, если человек там по патенту, у него есть квитанции об оплате, то не нужно продлевать регистрацию. Да, это было. Но как-то в регионах это не воспринимали. Там всегда заставляли. Дело не в том, что в регионах не воспринимали. Дело в том, что коррупционное лобби торговцев фиктивным миграционным учетом 1,5 года добивалось того, чтобы стало применяться другое толкование. Сейчас пребывание продлевается автоматически, а вот миграционный учет не продлевается автоматически, его нужно продлевать, это уже разные вещи. Торговать. Вот они добились того, чтобы это считалось разными вещами. Этого добились в 2015 году. А вот подскажите, пожалуйста, раз мы начали про Москву и все остальной России, Москва и Санкт-Петербург, есть особые приказы, указы, законы? Да, они отличаются. Значит, есть в административном кодексе такая статья 18.8,
3. По этой статье в городах федерального значения Москва, Санкт-Петербург, в регионах федерального значения Московская область, Ленинградская область, в случае, если человек повторно нарушил правила пребывания, его обязательно принудительно выдворяют. В других регионах можно хоть 3, хоть 15 раз нарушить и ограничиться штрафом. А в Москве, Московской области, Санкт-Петербурге или Ленобласти, если один раз штрафовали, то в следующий раз уже будет обязательное принудительное выдворение. Еще одна особенность. Есть такая статья 18.10.2, которая тоже касается городов и областей федерального значения, по которой, если человек работал без разрешения на работу или патента в этом регионе, он прямо сразу, с первого раза подвергается административному выдворению. То есть это уже более конкретно. Допустим, если в других регионах... Если в Курской области вас поймают работающим без патента, вас могут просто оштрафовать на 5000. Или депортировать. А в Москве, если поймают работающим без патента, то и штраф 5000, и депортация будут обязательными. Судья не сможет принять другого решения без депортации. А есть какая-нибудь статистика по поводу депортированных лиц, по какой статье больше всего? Таджиков, киргизов, вот сейчас знаете, давайте посравним. Нету статистики, которую предоставляли бы официальные органы. У нас есть только статистика, которую ведем мы сами. Основная причина выдворения сейчас – это проживание не по адресу регистрации. В Москве это нереально. Что? Проживать по адресу регистрации. Ну как? Это реально, но вероятность стремится к нулю. Скажем так, это вполне реально. Это уже теория вероятности, где ученые допускают любую Я вещь. встречаю периодически людей, которые реально живут по адресу регистрации. Но их очень мало. Их очень мало. Вот одна сидит перед вами. Ну, а что делать другим? А другим добиваться от своих квартирных хозяев, чтобы они регистрировали. Как хозяева не хотят платить налоги. А зачем платить налоги, когда можно заключить договор безвозмездного найма? И не надо будет платить налоги. Но это же все равно договор. Это договор безвозмездного найма, по которому хозяин квартиры занимается благотворительностью в адрес тех, кто у него живет. То есть это уже не считается коммерцией, не нужно платить Абсолютно никаких нет. налогов. Абсолютно нет. Не нужно никаких налогов. Ну, тогда нужно добавить, что не попасться при получении квартирной платы или аренды. Не попасться хозяину. Хозяину, да. Да. А мигранту-то чего это бояться? Пусть это хозяин решает свои проблемы. А как практика показывает? Что? Легко убеждать. Кого? Арендодателей. Я вам расскажу, как это сделала я. Давайте. В далеком 2006 году, когда еще срок постановки на учет был не 7 рабочих дней, а всего 3 календарных дня, я сняла квартиру. И моя квартирная хозяйка отказалась регистрировать меня, хотя у нас не был письменный договор. В последний день, когда я еще находилась легально, она уже была под дамокловым мечом, я ей сказала: Галина Валентиновна, либо мы с вами идем в ФМС вдвоем, либо я иду в ФМС без вас. Она сказала, что она со мной никуда не пойдет. Я взяла свой договор письменный, потому что я не дурочка, и я не снимаю у посредников, и я заключаю письменные договора. Я взяла свой письменный договор, свои документы, пошла в ФМС и написала заявление, что прошу привлечь мою квартирную хозяйку, такую-то, такую-то, к ответственности за уклонение от постановки меня на миграционный учет. И выплате налогов. Да. Изумленный инспектору ФМС сказал, что вы правда хотите? Я говорю, правда. Он говорит, не боитесь, что депортируют? Я говорю, боюсь, но наказать же надо. Она рассмеялась, говорит, телефон ее знаете? Я говорю, знаю. Она позвонила, говорит, Галина Валентиновна, тут пришла ваша жилица. Она говорит, я ее выгоню. Она говорит, какая разница, мы вас все равно штрафуем на 50 тысяч. Галина Валентиновна поругалась, обулась, оделась, пришла, зарегистрировала меня. Всем своим следующим квартирным хозяевам я просто с улыбкой рассказывала эту подлинную историю как анекдот.
Они смотрели в мои честные синие глаза и думали: елки, лучше я ее зарегистрирую. Вот так. Так, еще один вопрос. Салом, ман патентама Московская область карда будам ва хато карда муҳонашро ҳамчун Москва супоридам. На инки Московская область. Ба ман ягон проблема намешавад? Обязательно будут. Проблемы. Будут проблемы обязательно. Потому что денежки не дойдут. Да. Вот. Потому что каждый из регионов имеет свой код бюджетной классификации, да, и свой адресат переводов платежей по патентам Управления федерального казначейства. То есть деньги придут просто не в то федеральное казначейство и не по тому коду бюджетной классификации. Поэтому он уплатил в никуда. Что делать? Что делать? Нужно срочно платить сейчас еще раз по правильному адресату, одновременно писать заявление на имя налоговой инспекции по тому региону, куда он случайно, я не поняла, он в Москву заплатил, да? Да, он с Московской области. Да. Значит, он должен платить, писать заявление, соответственно, на Управление Федеральной налоговой службы по городу Москве с просьбой вернуть ошибочно уплаченный платеж. Да, это будет долго, но месяца через 3 ему эти деньги вернут. А если вдруг он уже просрочил? Да. Если он уже просрочил, то он уже влип. То он уже влип. И выход? Да. Нету. Никаких. Машину времени построить. Все, других выходов нет. Потому что если его патент уже аннулирован, то все, это катастрофа. Восстановить никак. Восстановить так, в случае, никак. когда вот просрочил на 5 дней, можно будет идти, заплатить штраф. Если вот в этом случае никак. Нет, в этом случае никак. Это не регистрация, это оплата патента. Его патент становится недействительным на следующий день после того, как он не внес оплату за очередной месяц, а в течение месяца его вообще аннулируют, и целый год потом патент не выплатит. Налоги – это святое. Да. А если это было, например, прошло 3-4 месяца, а этот человек платит вот эти 3-4 месяца как область? Гениально. Такое тоже бывает, да? Это бывает, но он давно нелегально находится уже нелегально, в России. да, платит? Давно у него аннулирован патент. После того, как Московская область не получила денежки за тот месяц. Правильно? Ясно. Спасибо. ва шунавандагони азиз, шумо мустақиман аз радиои муҳоҷирин лаҳза барномае ки дар атрофи ҳаёти муҳоҷирон ҳарф зада истодаем шунида истодаед ва меҳмони барномаи имрӯзаи мо албатта дар радиои муҳоҷир ҳуқуқшиноси варзидаи соҳаи муҳоҷират Валентина Чупик мебошад. Як лаҳза инҷо як занги телефонӣ аст, ба занги телефон ҷавоб медиҳем. Алло, салом ба шумо. Салом алейкум. Марҳамат. як саволи вай ҳаст, як саволи фаҳмида мехоҳам. моҳи январа декабр ба пулаша гузарондагӣ 4.5 яке январ 5000 шуд, пул гузаштагӣ не. ман дуюм бора платит караги ина пула аз куҷо баргардона гифтан дар кор 4.5 Так, еще раз. Як маротиба дигар такрор кунед. Так, он... Да, давайте. моҳи январ патент 5000 шуд, моҳи декабр охираш ба платит караги 4.5 вай гузаштагӣ не налогови ба ҳамон пула аз куҷо ақиб гаронда гифтан дар кор. Понятно? Нет. Фаҳмиде? Озир, як лаҳза. Марҳамат. В январе было Фамилия. заплатили за патент, за декабрь 4,5 тысячи, а с января 5 тысяч. Как вернуть эти деньги 4,5 тысячи, которые заплатили уже за декабрь? Извините, я все еще не поняла. гӯш кунед бародари азиз, ба шумо посух медиҳанд. Он заплатил до декабря? Он заплатил в январе за декабрь. За прошлый год? Да, Вали. да, скорее всего, да. Да. Но с января уже заплатил он 4,5 тысячи рублей. Патент нельзя оплачивать назад, его можно оплачивать только вперед. Но он уже заплатил, и как ему вернуть эти деньги, 4,5 тысячи? Вот, у вас все хорошо, миленький. Вы молодец, и вы обманули. Можно скажу? Он не прошел. Он не прошел. И ему пришлось Потому еще. что он 4500, а с января начался 5. Родной. Вы какого декабря платили? Какого декабря? Какого года, Соличан? Прошлого года, вероятно. Ну, вероятнее всего. 15 декабря платили? За январь? Да,
Да. 4500. А почему вы думаете... Вот это 4500, она не прошел. Я повторно платил 5 потом. Но Хорошо. деньги откуда обратно взять назад? 4500. Все. Миленький, вам не надо Где 4500. взять его назад? Хорошо. Остановитесь. Вам не надо брать 4500 назад. Вы умница, я А вами... почему? А дослушайте. Вы умница, и я Хорошо. вами горжусь. Вы обманули российское государство. Если вы платите до того, как повышается ставка на патент, то вы платите правильно, и ваши платежи зачитываются. И то, что вам говорят, что он не прошел, вам врут. Вы заплатили вперед. Вам нужно будет подойти ко мне. Совершенно бесплатно, это нисколько не стоит. Мы с вами напишем заявление, и 5000, которые вы заплатили в январе, пойдут у вас в зачет, например, за октябрь. Не волнуйтесь, все будет хорошо. Понятно? Я знаю, что все хорошо. Я все платил, все просто на один месяц это 4500 Давайте лишнего. Его надо на взять назад таджикском. теперь. На таджикском. Бародари Азиз, алло. Алло. Стоп. Бародари Азиз, мешнавед? Мешнавед, гуш кунед. Да, Валентина мегӯянд ки ҳамон шумо дам гуфтанд ку чи гузаштагӣ нест, не прошел платеж 4000. ин дуруғи маҳз аст. ин гузаштагӣ аст. аз шумо хоҳиш мешавад ки ба назди Валентина биёед. он нафар ба шумо кӯмак мекунанд ки ариза дархост менависед и меспоред. дар яке аз моҳҳои оянда ин 4500 ягон моҳи октябр ё ноябр шумо маҳкам мекунад. мешавад? فهمیدم من شما اینی من همش پلاتید کرده یک سال تمام است تو 8 декабря она оплачена. Все, да. Все, до декабря у него заплачено, он просто хочет вернуть свои деньги. Хорошо. Есть возможность? Есть возможность. Да, у меня оплачено полностью. Да. Значит, вам нужно в таком случае написать заявление на имя налоговой инспекции, в которой вы получали ИНН. У вас по номеру ИНН вашего видно, первые 2 цифры это 77, да? А потом идут 2 цифры, которые обозначают номер налоговой инспекции, например, 15. Если, да, вот на адрес ИФНС номер 15 по городу Москве вы пишете заявление: прошу вас возвратить на мою банковскую карту по счету номер такому-то, Бигбанка такой-то, банк такой-то, излишне уплаченные мною налоги в порядке пункта 2 статьи 78 Налогового кодекса РФ. Пишите в 2 экземплярах, на одном вам расписываются, второй принимают, вначале вам отказывают, потом вы пишете повторно на их начальника, и они вам пишут, что да, мы приняли ошибочный платеж, и они возвращают, месяца через 3-4 вам вернут эти деньги. Понятно, Павло? Спасибо. ба шумо фаҳмо бародари азиз. саломат бошед. ва шунавандагони азиз, шумо метавонед ба мо занг бизанед, мисли ҳамин бародаре ки дар хати алоқа буданд, бо мо суҳбат доштанд, ва як занги телефони дигар. Агар иҷозат бошад, да. ман Марҳамат. ҳозир як лаҳза. Мутаассифона алоқа қатъ шуд. Давайте я, пока есть время, спрошу вот о чем. При оформлении, допустим, патента иногда наших мигрантов отправляют по подозрению в заболевание, как это прошлое. Таинственными заболеваниями. Нет, давайте никогда так. не говорят, чем. Давайте более корректно это. Да, давайте более корректно. Запрещенным или по которым невозможно выдавать патенты, отправляют. Да. Но никогда не говорят диагноз. Так. Значит, на самом деле, как правило, это просто мошенничество, с помощью которого с вас возьмут лишние 1040 денег. Поэтому, если вам говорят, что у вас подозрение в каком-то заболевании, вы говорите: будьте любезны, в порядке пункта 2 статьи 24 Конституции РФ ознакомьте меня с информацией, непосредственно касающейся моих прав, а именно, в каком заболевании вы меня подозреваете, и предъявите мне результаты моих медицинских обследований. Как правило, на вас сильно орут,
Говорят, что вас сейчас вообще увезут на принудительное лечение, но если вы твердо стоите на своем, то вам просто выдают патент. Да. А если у вас реально есть подозрение на какое-то заболевание, то вам выдают медицинский документ, из которого видно подозрение, на какое заболевание у вас есть. У вас после этого 2 выхода. Выход номер 1, правильный, но трудный. Это пойти в любую государственную клинику и пройти обследование именно на это заболевание и принести справку о том, что у вас его нет, у вас эту справку не будут принимать, будут, опять же, на вас кричать. Почему будут именно ругаться, в государственную клинику? А потому что негосударственным они не доверяют и уверяют, что все негосударственные торгуют, хотя государственные торгуют чаще. Но извините меня, у них же есть лицензии? Есть, но, к сожалению, идите в государственную, дешевле обойдется, да? Получите эту справочку, и вам придется судиться с ММЦ Сахарова и доказывать, что вы не верблюд. Вы докажете и получите свой патент, пройдет месяца 2. Вариант проще согласиться на то, чтобы вы прошли так называемое дополнительное обследование на Ленинском проспекте 116А. Там с вас возьмут абсолютно бешеные деньги, никакого обследования не будет, но вам выдадут патент. И это будет значительно быстрее. Ташакур, як нафар дар хати алоқа. Салом алейкум. Салом алейкум. Мархамат. Савол дاشتم. میگفتید من در مسکو قچه فرزندام هستم، مکتب میخونم. من 2 سال شد پاتنت میکنم، لیکن کار نمیکنم. من میتوانم که только регистрация کنم، پاتنت نکنم. То есть она... Понятно, да? Да, то есть она систематически нарушает правила 90 из 180? Нет. Да, давайте я тогда... Она спрашивает о чем? Она, скорее всего, здесь, в Москве находится, оформляет патент, оплачивает патенты, но не работает. Она смотрит за своими детьми. Так. Она говорит, есть ли у меня основания делать просто регистрацию, не оплачивая патент, не оформляя патент? Нет такого, нет. Да, это я Нету. тоже вот Только занимался, на основании патента можно продлевать пребывание, либо на основании учебы можно продлевать пребывание, либо на основании того, что она лежит в больнице, в стационаре. Продлевать пребывание. Других способов нет. А основанием послужит тот, что, допустим, супруг или или супруг, или супруга официально по патенту работают? Нет, это не основание, к сожалению. Абсолютно нет. Это основание для продления пребывания детей несовершеннолетних. Но это не основание для продления пребывания супругов или совершеннолетних детей или родителей. Законодательство Российской Федерации обязывает всех оформлять патент. Равноправие, ничего не скажешь. Да, это не равноправие, это просто вымогательство. شما پاسخ خود رو گرفتید شنونده عزیز؟ من نفهمیدم باید چی گفتم. یعنی مرحمت. خواهر عزیز نه شما نمیتوانید اساس نمیشود که اساس ندارید که شما регистрация. شما یعنی که باید پاتنت بکنید و در قراری با پاتنت بودن میتوانید یعنی که اینجا بگذاشتن اساس دراز کردن چی شما نیست در این صورت اساس ندارید برای یعنی که شما پاتنت باید داشته باشید فقط هنگام تحصیل کردن و در حالت بیماری در بیمارخانه بودن شما میتوانید یعنی که رجیستراسی خود رو یعنی به اصطلاح پردیلیت کنید. می‌داشتم یک سوال دیگه داشتم. ما همراه خزایکا تیمیز رفتیم گفتن که میتوند که مثال هر 3 ماه به همین خانه تو رجیستراسی کند گرانیچه رسکت کند پاتنت نکند ممکن هم کار کنم. Сейчас, ну это, наверное... Это она хочет нарушить 90 Да. Не надо это делать, потому что поймают, депортируют на 5 лет. Не поймают, поставят запрет на въезд. فهمه؟ فهمیدم. قاعده معمولی 90 یا 180 روز. سلامت باشید شنونده عزیز. Так, Валентина Валентиновна, больше часа мы с вами разговариваем. Пожалуйста, еще раз давайте информацию про школу мигрантов. И вот напоследок, я вот когда проходил школу экстремальной журналистики, там нам говорили, да, в каких ситуациях, что делать, как делать рекомендации. Какие главные рекомендации для мигрантов при встрече, да, с сотрудниками правоохранительных органов, с нерадивыми работодателями, с хозяйками, которые... Рекомендаций как таковых нету.
потому что если я вам рекомендую, вы все равно не выполните. Вам нужно прийти на нашу школу мигранта и научиться это делать, научиться это воспроизводить. А вообще так, в общих словах, да, при встрече с полицейским спросить полицейского, на каком основании он хочет проверить ваши документы. Потому что 865-й приказ по МВД разрешает проверять миграционные документы исключительно сотрудникам управления по вопросам миграции. Вы должны потребовать, в ответ на требование предъявить документы, вы должны потребовать у полицейского документы, а сами свои не показывать. Переписать его данные аккуратно. И сказать, что, извините, вы не сотрудник управления по вопросам миграции, пошли вместе к сотруднику управления по вопросам миграции, ему покажу, он имеет право проверять, а вы не имеете права проверять. Но тут он может просто сказать, что вот у нас висит фоторобот, и тех, кто в розыске, это очень похож на... Будьте любезны, предъявите мне этот фоторобот. И он обязан будет вот это снять со стены. Или... Да, он обязан иметь при себе, иначе отсутствуют основания для проверки документов на предмет розыска или причастности к совершению преступления. Есть такой специальный 725 приказ, к нему есть приложение номер 1, которое объясняет, что такое обоснованные подозрения о совершении преступления или причастности к розыску. Гораздо проще людям объяснить, как вести себя вот в таких случаях, чем вытаскивать их. Да. Это абсолютно точно. У нас после этой школы очередной звонит мальчик и говорит: алло, говорите. Алло, меня тут мент задержал. Я говорю: ну здорово, вы же помните. А он вот непосредственно после встречи он говорит: нет, он от меня уже убежал. То есть он звонит погордиться. Хорошо, последний вопрос. Салом ба шумо. Марҳамат, суоли худро ин лаҳза пурсед. шоми ғарибон ва шумо дар фейсбук гӯш кардем. Ма ба Валентина якта савол дорам. Марҳамат. Росгвардия имеет мигрантами документами проверять? Нет, Росгвардия имеет право проверять документы кого бы то ни было в следующих случаях. В случаях, если это происходит на массовых мероприятиях, на митингах, концертах, футбольных матчах и так далее. Второй случай, если Росгвардия охраняет какую-то колонну, которая передвигается по какой-то территории, а вы к этой колонне пристаете. Случай третий, когда вы пытаетесь незаконно войти на объект, который охраняет Росгвардия. Других причин для проверки документов у Росгвардии быть не может. И когда они пытаются проверить ваши документы, вам нужно срочно звонить 02 и говорить: слушайте, пришлите мне нормальную полицию, у меня тут какие-то вооруженные бандиты пытаются меня похитить, документы мои отобрать, поэтому пришлите мне нормальную полицию. Уверяю вас, росгвардейцы разбегаются. Башмо фамо? Шумо ҷавобатонро гирифтед? Саломат бошед. Амин, бедар азиз, бани вай ози реклама шунама тамошо кардим, мактаби барои муҳоҷиро амин кадом ҳастад ки мисол ояндамо барои фаҳмидани фунун равем ани чизоро омӯзенда. Да, Мактаби муҳоҷирон. Давайте тогда спрашивать про эту школу, когда можно, где записаться, куда прийти, более подробно. Значит, эта школа проходит в последнее воскресенье каждого месяца. Вот 29 сентября эта школа тоже будет. Специально для слушателей радио Мухаджир я оставила лишних 5 мест. Но, в принципе, запись на школу заканчивается в четверг в 6 часов вечера, до того, как я сюда пришла, к сожалению. В четверг, накануне воскресенья, в 6 часов вечера заканчивается запись. Но для вас, дорогие радиослушатели, 5 мест у нас еще есть. Давайте объявим тогда ваш номер, по которому могут позвонить. Пожалуйста, пишите смс-ки, WhatsApp, Telegram, Viber на номер 926 834 7602 и напишите туда, пожалуйста, ваше имя, гражданство и что вы на школу мигрант. Фахмо? Саломат бошед. Саломат бошед. Ва дӯстони азиз, ин буд занги
хотимавии барномаи мо ва дар меҳмонии мо ин лаҳза ҳуқуқшиноси варзидаи соҳаи муҳоҷират Валентина Чупикуда. аз ҳамаи муҳоҷирон хоҳиш мекунем вақт ёбан, фурсат ёбан, дарсҳои мактабро бигиранд. бале, ва дӯстони азиз, барномаҳои дигари радиои муҳоҷир идома дорад. пас аз 1 соат, соати 20 метавонед шоми ғарибонро мустақиман шунавандааш бошед. Саломат бошед. Спасибо большое, Валентина. Не за что. Хотела с вами поговорить немножко. радиои муҳоҷир. телефон барои тамос 8 965 151 04 10.